Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі за Магнаді Виноградова. Це програма Право на правду за другий фронт. Не тільки будемо говорити прямо зараз з нами на зв'язку. Голова руху спроту Єдина сила. Джамбулат Сулейманов. Моє вітання, пана Вітаю. Ухти. пане Джамбулате. Вітаю, пане Джамбулате. Слухайте, ну що, давайте поговоримо? Ваша тема: Дергенти, вся ця історія. Провал, провал чи суперспецоперація ФСБ. Я до, до початку, до того, як ви от, щось скажете, мені, я скажу свою думку. Слухайте, ну я не вірю. Вони кожний свій провал виставляють як якусь супер, супероперація. Якась там. Я, я розумію, що можуть бути варіанти, але ну, я, не, я не вірю. Коли в тебе на рік до 100 людей помирає поліцейських, яка операція спец. Що думаєте? Ну, я думаю, що. Также, что это может быть и спецоперация, это может быть действительно бойцы вышли и просто показали народу, что милиционеры там или полицейские, как я сегодня называют, не такие уж страшные. Они уже 20 лет терроризируют Дагестан. Возможно, что это и, как говорится, кримина... как клановые разборки. Это тоже вариант есть, потому что... Дагестан — это многонациональная республика, там очень много разных этнических кланов. Все три версии вероятны. Мы можем разобрать как бы, по полочкам, какая из них более вероятна, какая нет. Но я не считаю, что это провал спецоперации. Мне кажется, что все-таки бойцы вышли от, от отчаяния, вышли, так сказать, полицейских. Ну, какой-нибудь агент влияния их навел на то, что нужно там э, сжечь синагогу, убить... Провокация, это провокация. провокация. Да, да, да. О. Мне кажется так, да. Mm -hmm. то для того, чтобы выявить, выявить тех, кто, тех, кто э, не, пока, не показывал себя. Это для этого может быть? Ну, для того, чтобы э, э, скомпрометировать вот именно mm -hmm. бойцов, чтобы не было народной поддержки, чтобы не было, как бы, чтобы мировое сообщество не поддерживало. Ну, можно это как раз вот... Э, Отослать украинцев, да, что вот они спровоцируют mm -hmm. такие негодяи вот в кавычках, да, спровоцировали провокации на территории России. Mm -hmm. Но там много может быть причин, почему именно они надоумили вот этих бойцов, чтобы были нападения на священнослужителей, хотя. Выясняется, что тот же священнослужитель, он был за войну в Чечне, за убийство mm -hmm. чеченского народа, но ну, тем не менее, все-таки нехорошо нападать на храмы. Mm -hmm. я, с вами, я с вами сгоден, это такая серьезная, серьезная тема. Окей, слушайте, Дагестан. Я от хочу зрозуміти, ну, Кавказ, ну, він ну, ну, не такий вже і малий, але Дагестан ну, ну, він завжди. Я пам'ятаю навіть тові відео, те, там, де гранати взривалися і іншу історію. Чому саме Дагестан? Я от хочу зрозуміти, от Чому там? Що там не пропрацювали, я не, знаю, не, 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 не знайшли всіх, не, не, не працює пропаганда? Що там за магічне місце таке? Ну, до сих пор выставлялся Дагестан как самый, как самый пророссийский регион в России, на северном Кавказе. На самом деле истории Дагестана, а история это всегда глубокие корни вот этой страны, этой территории, они уходят в противостояние с Россией. Мы знаем, что в 19 веке 50 лет сопротивлялись Российской империи именно Чечня с Дагестаном. Почему-то вот в конце 20 века Чечня оказалась в одиночестве, хотя были добровольцы из Дагестана, из uh -huh. Сингушетии, из других кавказских республик. Но больше всего было как раз таки из Дагестана. Дагестан имеет такие исторические корни противостояния Российской империи и российской агрессии. Сегодня мне кажется, что Дагестан начинает просыпаться. Uh -huh. Я думаю, что именно поэтому там происходят подобные подобные процессы. Чечня она задавлена. Там как бы железобетоном ее накрыли, там mm -hmm. ничего, в принципе, сегодня невозможно сделать. В Дагестане это сделать сложнее, потому что республика многонациональная. Если как-то договориться с одним mm -hmm. народом, там поставить человека э, с их клана, то остальные народ, народы остаются недовольны, и э, как-то всех их удовлетворить, и пугать. Uh -huh. э, то есть ни пряник, ни кнут в Дагестане не работают. А что працюет? Ну... Сегодня мы видим, что даже вот элементарное, да, запрет на никабы, мы видим реакции обычно даже юмористов, блогеров в Дагестане, вот выходили видео, mm -hmm. воюют в Украине, как бы, ну, я понимаю, что есть и добровольцы, есть и тех, кто заставили, но даже воюют в Украине, зачем идти воевать в Украину? Но вот именно запрет на никабы вот одного из бойцов возмутил, и он записал видео. Я uh -huh. не знаю, да или нет, но вот все-таки Дагестан сегодня по этим признакам, я могу сказать, что Дагестан просыпается. Просыпается. Это хорошо, Это добро, потому что часы великие идут. Так, слушайте, а почему я хочу понять? В усих Усіх їхніх шоу, там, де пропагандисти розповідають якусь історію, вони, ну слухайте, ну всіх, навіть сатану звинувачують, якихось дияволів, нацистів, пафігістів і такі. А, ну, а ГІЛ якось вони обходять стороною. Що ж, чому? Ну чому я, я хочу зрозуміти? Слухайте, ну якщо це не фейки, дійсно там на офіційному сайті ГІЛ були якісь дописи, таке інше, усе ж досить конкретно. Почему они обходят эту историю как-то так? Ну, а, было время, когда м, Россия именно боролась против национально-освободительного движения, э, против э, устремления чеченского народа за независимость. И так совпало, что э, противостояние на Ближнем Востоке очень сильно подфартило Путину и Российской Федерации. Mm -hmm. А сегодня в этом нет э, заинтересованности. Сегодня враг Украина и но ИГИЛ там уже все как бы в сторону, сегодня нужно демонизировать Украину. Поэтому, что бы ни произошло на территории России, это будет опять выдаваться как mm -hmm. а, провокация со стороны украинских спецслужб. Ну, слушайте, ну вы понимаете, как это работает? С одной стороны, они говорят, что это украинские спецслужбы, а, а с другой а ну, они же сами поднимают уровень. Впливу наших спецслужб. От, якщо навіть і немає у наших спецслужб таких можливостей, їх нам надає Російська Федерація і ФСБ Ну медійно, медійно медійно розумієте, от демонізація, яка відбувається, ну, і це норм для них краще, так, так російська політика і робота російських спецслужб, робота російських дипломатичних. служба она всегда же такая топорная yeah. а там какой-то ювелирной работы вот на самом деле это очень э, смешно да, что даже если работает нужно противостоять если же это не работа украинских спецслужб то ни в коем случае нельзя давать скажем вот такую рекламу вот этим спецслужбам но вот так работает э, российская пропаганда и теперь весь мир будет знать что э, украинские спецслужбы могут uh -huh. достать угодно и Перевернуть ситуацію де угодно. Слава Україні, як говориться. <рес> Ще залишилось, щоб вони дійсно таку історію розповідали. Окей, окей. Слухайте, давайте за Европу. Поговоримо трохи. Там Майкалас, калас. Я так розумію, на посаду буде заступати. Слухайте, а що як настрої зараз? Я так розумію, що вся ця історія пов'язана з гіпотетичною загрозою, бо там кажуть, ну слухайте, я не знаю, як будуть розвиватися події, але кажуть, що може так статися, що буде якась заморозка, яка така інша історія. Мені цікаво, а от після заморозки, ну, Російська Федерація умовно, Російська Федерація, ну вона ж може почати актив активізацію вже на кордонах із Європейським Союзом. Десь там Литва. Латвія, оця вся, оця вся історія Сувалківські коридори, таке інше, або то, або, ну, де, де там НАТО, НАТО Північне море, і у ця вся історія Острови, Швеція, або там, бо ніхто не знає з якого боку. Що ви думаєте, оце мамая калас завалить ці історії? Ну кабайовний, бойова. Жінка, людей в них небагато. Вона смілива жінка, але в них небагато людей. Ну здесь, конечно, любые любые изменения в социальной жизни очень чувствительны. Европа, на самом деле, сами европейцы больше всего беспокоят свой социальный уровень. Uh -huh. А в плане политическом мы видим, что все-таки набирает силу правый как бы партий uh -huh. с правым богозрением. Это и в Бельгии, и во Франции у нас сейчас здесь. Тем не менее, ну Протесты, которые были в Париже, если имеете в виду, то это выступали коммунисты, да, ну, левые mm -hmm. партии, которые выступали против правых. Тем не менее, вот в первом туре, буквально на дня будет второй тур, опять победили, опять победила партия Мария Люпен, то есть там у нее есть новый какой-то молодой кандидат. Mm -hmm. Они еще вырвались вперед. Ну, никакой заморозки не будет, на мой взгляд. Mm -hmm. Кто пришел в власти? поддержка украине не прекратится и для того что в парламенте победила победили правые, все равно я не думаю что у них будет в правительстве ага. как, возможность чтобы перевернуть сразу как бы чтобы на 360 градусов развернуть политику франции это такого не произойдет на мой взгляд все равно макрон ну, ну... Мудрий політик, я не знаю, чи можна його так назвати: прорахований. О, прорахований, прорахований таке є таке слово у нас українське. Бо там я чув, що дії, які він задіяв, там якісь у них політичні об'єднання одразу почалися, політичні розстосовки. У хоті, і нічого там, я так розумію, не втратив Макрон у цій світі чи ні? Чи ну, втратив? Ну да, сьогодні дуже багато критики. А... В адрес Макрона, но ему попался период очень сложный. Есть же процессы, которые происходят независимо от тебя, и если учитывать, в какой период ему пришлось управлять Францией, то, ну, по крайней мере, последние несколько лет. И это я говорю, несмотря на то, что именно чеченская диаспора здесь во Франции последние годы ситуация кардинальным образом ухудшилось. Mm -hmm. есть, проявились и российские спецслужбы, и наших как бы ребят тоже использовали, как они умеют. Но и тем не менее, даже по, по, по сей день есть ситуация, что э, здесь я, э, у меня кейсы 5-6 чеченцев, которые сегодня под угрозой депортации в Россию. Mm -hmm. Пока это не случилось, но если это случится, это просто нонсенс. Россия объявлена страной-спонсором терроризма которые находятся под санкциями европейской страны, если туда могут выдворять кого-либо, это просто нонсенс. И тем не менее, относительно Украины и противоборствия российской агрессии против Украины, Макрон себя проявил наилучшим образом. Он даже задал, Тон, да, он задал тон, и что сама вся европейская политика стала более мужественной, более смелой в своих высказываниях, выражениях в против российской агрессии. Вот поэтому Критика може мати місце, але все-таки нужно бути об'єктивними і розуміти, в яких условиях працює Макрон. Угу. Ну, я згоден з вами, хоча б на словах, але поки він перевершив всіх, хто був. Ну, він задавав тренд на у цій історії введення військ, там, це... хай може то й балачки. Хай може і не буде там цього, але він задавав трет і підіймав планку. Я бачив реакцію Російської Федерації. Ті з переляку побіжали до Північної Кореї і кажуть, дайте нам інженерів. Дожилися! <с? <с?> В Російській Федерації немає інженерних військ на третій рік повномасштабної війни. Ви Розумієте? Тобто яка ситуація повинна бути, щоб я, я Путін? Їхав до Кінчинина, просив, дай мені інженерів, бо в мене 140 мільйонів, а інженерів нема. Одні, я не знаю, блогери, ще, ще є маркетологи. Ще є...". У, уявляєте ситуацію собі? Тобто, ну така собі багато крокова. До речі, вам буде цікаво. Пам'ятаєте, тут Путін постійно заявляє, що його там обдурили, там ошукали, там обманули, там захід, захід, захід його, там йому обіцяли, але обманули таке інше. І... А з іншого боку, він всім розповідає, що він такий стратег на 100 кроків вперед прораховує кожну ситуацію. І слухайте, я я от, десь прочитав для чого, і як це може працювати. А знаєте, як це працює? От коли він з одного боку стратег, а з іншого боку каже, що от нас обманули, мене обманули, він стає своїм для загального російського народу. Бо вони там ну, не недалекі. Вони всі недалекі, і їх влада ну ошукує. Ушукую там яскравий приклад, він обіцяв їм ставку іпотечну 7%. Не більше вісьми, він казав. Не більше. Зараз 17. 17. 17, і вона йде вгору. Знов його ошукали. І от такі обманули. І от такі моменти, що він, ну дивіться, мене ж такого ошукали, обманули. Я такий, як ви. Я свій, я хочу там така, от, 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 от. Я не знаю, як воно там все буде до кінця у них працювати, але от так, для загального розвитку. Слухайте, наостанок. Я вас запитаю, мені цікаво про Ічкерію. Це буде цікаво вашим телеглядачам. Ічкерію, от давайте уявимо гіпотетично, а яку ж Ічкерію Ічкерію залишить Кадиров? От уявімо, да? от все там, або Кадиров помер, або Путін помер, або якісь процеси почалися. І ось Ічкерія. От яку Ічкерію Кадиров залишить після себе успішну, багату, розвинену, автономну, от, чи ні? Но ну, после Кадырова Чечня, можно сказать, что она останется опустошенная, морально, духовно mm -hmm. опустошенная. Э, та центральная часть города, которую отстроили за счет самих же чеченцев, ну, есть там все-таки строительные какой-то строительные успехи были. Это постройка мечети в нескольких городах Чечни, дороги отстроили, то, что было сделано, нельзя отрицать, но но это и нельзя считать как бы... На самом деле это как... Ну слушайте, почекайте, что чеченцы без Кадырова мечети бы не побудовали. Что бы? Оста... Оста... Вот если мы были бы минувшие 25-30 лет, оставались бы независимыми, Чечня, мне кажется, процветала бы еще куда более э, пышным образом, нежели сейчас. И плюс а было бы все это сделано так, чтобы не сносили улицы, частных домов, чтобы у людей не было инфарктов. Сколько людей загублено из-за этих строительных... Давайте, вот, нет, пана джемола, пана... давайте а, а, пока... с простых пытаний. Что с водой, водопровод? Норм? Ну так-то все коммунальные службы все нормально действуют. Это в Ингушетии uh -huh. есть такая проблема. В Чечне вот нужно отдать должное, что относительно соседних республик коммунальные службы, дорожные службы все функционируют. В общем, относительно okay. очень даже неплохо. Но смотри, что что осталось? Осталось то, что есть какие-то преобразования, а но нет экономики. Не восстановили mm -hmm. ни один завод. Разбитые заводы uh -huh. не функционируют. Работает только э, се, часть сервиса. Где да. вот, люди работают? Да, то есть рабочее место не создано. И э, народ предприимчивый, там, я не знаю, за счет, за счет своих шестисотых там строили теплицы, uh -huh. выращивали разные там э, сельхозкультуры, люди выживали. Это все тоже как бы накрыли, все на сделать только Кадырову его семье, его клану. Uh -huh. а, людей решили даже этого малого бизнеса, малого достатка. Оставили только им рынок, вот э, Берка там, называется этот большой рынок, он тоже э, в распоряжении одного из родственников Кадырова. То есть всё, э, можно зарабатывать только Кадырову, для того, чтобы он потом мог да, подав, давать подачки чеченцам, тем самым показать их э, беспомощность, никчемность. Mm -hmm. Народ предприимчивый, народ э, трудолюбивый, просто загнали в рабство, и когда уйдет Кадыров, это Чечня... И много придется восстанавливать, даже в плане больше моральном, психологическом, нежели фи физическое что-то восстанавливать. Физические заводы можно построить очень быстро, полгода, год, и будут там стоять заводы. Mm -hmm. Но отношение чеченцев к труду, отношение к государству, взаимоотношения дру людей друг с другом, все это разрушено колоссальным образом. Слушайте, я бачил несколько э, программ, ну, там у вас очень краси красивые места. Туризм там якось, не бывает нет? Туризм? Ага. Ту, а, тури для туризма вложено очень много денег. А, там в горах у нас есть а, место, где есть, ну, как бы, ледники, можно а, mm -hmm. лыжные треки сделать, но люди не идут. А, вложено очень много денег, сделано что-то, но люди не идут. То есть, а, а чему? Ну, а, как, как бы не рекламировали самую безопасную республику, все понимают, что... Она ну, безопасна то... от кавычка, да. <laughs> не, ну, ждите. Если смотреть, то Дагестан более опасная э, республика в данном случае, чем Ичкерия. Ну, мне кажется, что на сегодняшний день. И все равно не идут, да, на ну, туризм люди пока. Да, там бывают энтузиасты, которые приедут, посмотрят, но, а так понимают, что все-таки Чечня э, не то место, где можно, как бы, спокойно отдыхать. И но факт, что туризм не пошел, да, и даже относительно том же Дагестане, где сегодня гремит, туристов по оценкам, я не знаю, как называется вот этот в России туризм, да, ага по, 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 по их оценкам в Дагестане туристов бывает больше, чем в Чечне. Цикаво. Ну, я так заразумевал, что они а нафтовые, заводов. Ані якихось хімічних фабрик немає, не побудували. Ну, слухайте, тоді люди ваші люди, ічкіріці, повинні зрозуміти, що відбувається, що одна людина, один клан узурпували владу, роблять якісь свої підприємства, а вся інша історія це якраз: ну що, це набір людей в армію і все. Ну, так, да, так, і зроблено, щоб навіть от останній такий як би і сервіс, то, що става, сервіс це ринок. Это кафешки, mm -hmm. это такси-сервис. Даже из этого сектора начали выдергивать молодых ребят. Они э, лишали их машин, то есть э, ставили э, какие-то заградительные посты, uh -huh, uh -huh. капали с каким-то нибудь там бумагам, что у тебя не все в порядке бумаги, лишали его автотранспорта. И он уже вынужден был идти. Э, Структуры все все так устроено, чтобы мужчины больше негде было зарабатывать. Но ну, еще был сектор частного строительства, где люди могли из частного средства оплатить работу, и его тоже как бы решили мужчины этой работы. Все так устроено, чтобы мужчины могли зарабатывать только в структурах и в военных частях. Все, я вот. хочу просто, чтобы это зрозуміли ваши. Ваши, до речи, я давно не бачив этого Закаева. Там все с ним добро Ну, а, Я я не знаю. Я зрозумів. Паралельно. Паралельно. Закай <рес> ну, да, озвучують тему Чеченської независимості. Ми, ми теж работаємо. А... До, момцем... до речі, до пане Джимбулат, я чув, там цікаві пішли розмови, я тільки ну, не зрозумів, там, про що, але ну, дивіться про що: про поневолення Росією народи. Про поневолення Росією народи у там я пам'ятаєте? Я вам казав, що потрібно у таких об'єднати, об'єднати от тих, кого поневолили, тих, хто зараз у складі знаходиться. Там їх багато від тувінців від тувінців до річки ріїці, там кожного кого не, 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 не покажи, там всі поневолені, всі постраждали. І всі можуть так. потім претендувати на, яких, на якісь відшкодування, на якісь пільги і таке інше. Тобто, цю історію потрібно пропрацьовувати. І це добре, ну, до, мені здається, що це добре. Сьогодні, як сьогодні говорять, хороші, як котчка російський, як ну, сьогодні стало мемом, хороші русский, вони ж говорять, що нектори, що ми не проти. тех народов, которые хотят выйти из состава России, мы им как бы не отказываем в этом праве, но вы также не отказываете в праве тем народам, которые хотят остаться в будущем постпутинской России, mm -hmm. в составе России. А вот для меня вот очень, очень интересно вот это высказывание. А как мы узнаем, хотят ли они там оставаться или нет? Потому что они же видят пример Чечни, пример Дагестана, пример Кавказа. Mm -hmm. А там народы очень ма малого количества. Mm -hmm. Ну, неправильно говорит маленький народ малочисленный народ Молодцы, это, так, чтобы, да если мы поступим таким же образом если мы честно скажем мы хотим как бы выйти из состава россии жить самостоятельно нас просто перебьют нас меньше миллиона там чеченцев миллион вот, да. поэтому чтобы это все было как бы честно нужно сперва издать декрет о том что все этнические республики на выход из Российской Федерации, а потом, если вы уж действительно искренне хотите федерацию, ну, тогда вы зайдете обратно уже в другом качестве независимой нации. Вот пока это не делается, все это лицемерие, что э, мы как бы готовы всех выпустить mm -hmm. и, и надо оставлять тех, кто хотят. Ни, никто не хочет, но все понимают, какие uh -huh. это будут иметь последствия. Цикаво, цикаво. Я дуже вылучен. Дякую, пан Джамблав, что учился от нашего сегодняшнего эфира. Себя и до наступной встречи. До, следующей встречи. А нашим получам нагадую за на YouTube канал, жамкайте звоночки, подписывайтесь на обновления. С вами был Геннадий Виноградов, программа «Право на правду». Тримаем встречу.